Ты на нее ставь. Да у меня... Нормально, нормально, ставь. Во, давай, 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 пошел, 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 пошел. Ты раскуролился. Я бумажку зажигал, ты хрень, блин. Подожди, стой, погоди. Туда, ставь на нее сверху прямо. Вот сюда. Во, пошел. О, уже загорается. Давай, давай. Энергичнее. Энергичнее как-то у тебя. Нет, тут не в этом дело. Тут главное сбить искру, которая зажжет. Пошел, пошел. Лучше бумаги подложи, ладно, что ты. Нет. А то давай я вроде зажигалкой ёбну, а ты скажешь, что от нее, бля. Все должно быть Я уже палец опалил. по поряду. Нет. А ну дай ко мне. Нет. Ты не умеешь, я умею. Ну от моего кресала было. наверное. Вот они, копатели Белгородчины. О, давай, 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 нормально. О. Все. Так. Чуть-чуть. Да он все поля, что ты его. Блядь, надо... Эй, Костя, Костя! Не обращай внимания. Блять, вот как оно надо. Ты уже пол этой слышишь, терки стер. Что-то оно не горит, собака. Нет, давай, наверное, это, слышишь? Да, этот, я нашу русскую, она Нет, плохая. там одна сторона. Ну, горит, загорается, но что-то как-то не очень. Трава плохая. О, горит. О, огонь! Давай, давай, Кость, тихо, давай. Давай, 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 стой, Да стой, стой, надо держи. сено еще, что вы, Держи, блядь. держи, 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 сенце. Такую травку, вот именно, вот такую. Не, листья не идут, вот такая тоненькая травка идет. Не пойдет. Не вот, умеете вот вы. эту. Во. О, а ну. С деревни пойдет. Да поля сжигать они городские, не очень-то это стоит. Вместе с хатами причем. Ага. Почти загорел. Если приму еще пару рук, блядь, запасных. Костя, устал, давай я. Хотя бы минимум пальцев. Жрать захочешь, Николай. Пальцев будет. Ебать, колодец. Красненький. Короче, загорелась, Константин. Испытывай. Не-не-не, Сейчас ты надо, сильнее, чтобы да, да, температура да. пошла. Чтоб оно искры побежали и загорелось. Энергичнее. О. Ну и... О, вот это нейтральное кресало. Костя спасет от царушка демократии. О, Это искры. вот это сталь, вот это мора, я понимаю, слышишь? А Виталий говорит, нахуя мне такой нож, да, что за прикала и не маю. На, Помаши рукой и тренируйся. маме. Держи. Я озадачен. Огонь есть.